Этот закон – это минимально возможный компромиссный вариант. То есть это даже не компромисс, это первый шаг к компромиссу между двумя крупными языковыми общинами на Украине. Я считаю, что если он будет нормально внедряться в жизнь, ну, во-первых, это дело не одного месяца, возможно, даже не одного года, но, по крайней мере, его нормальная имплементация позволит искать точки соприкосновения и позволит выходить на какой-то компромиссный вариант существования двух языковых общин. Потому что без этого нормальное, единое, прочное украинское государство существовать просто не сможет. Последние 10 лет мы только и наблюдаем, что э, борьбу вокруг э, языка, вокруг языковых проблем. И более того, люди, которые, например, последние 10 лет рассказывали о том, что языковые проблемы на Украине вообще не существует. как только был принят вот этот вот закон, который, кстати, сторонники русско-украинского двуязычия называют недостаточным, половинчатым, там, вообще каким угодно, сразу же кстати, представители той части политической элиты, которая защищает в кавычках украинский язык, сразу же значит, отбросили тему языка как никому не важную, никому не интересную, и сами же подняли значит, на знамена, на стандарт, и фактически тема защиты украинского языка стала едва ли не главной предвыборной темой. Актуальная тема. Я полагаю, что, собственно, и данная опроса как раз свидетельствует о том, что это очень чувствительно, очень нелинейная, очень неоднозначная и очень важная и знаковая тема для граждан, которые живут в нашей стране. И несколько цифр относительно опроса. Безусловно, несколько больше людей поддерживает этот подписанный закон по той простой причине, рано или поздно он требовал своего разрешения. Вопрос о том, где и как это происходит, вопрос где и как происходит, для каких регионов это имеет большее значение, меньшее, то оказывается для всех. Только для некоторых может быть со знаком плюс, а для некоторых со знаком минус. Но большинство граждан Украины считает, что а, это закон, э, как бы шаг к национальному компромиссу, так поступ, ну, считает больше 37% наших граждан. Это уже как бы немалая цифра. Это прежде всего э, та тема, которая строит по принципу свой чужой. Но если мы решим закон, за что это, мы решим, что это поиск национального компромисса, то это снизит градус во всяком случае социальной напряженности и напряженности, если хотите, в непонимании жителей разных регионов. То я думаю, что это уже будет большой шаг вперед.